как сложилась жизнь у героев проекта «Холостяк». Начнем с первого сезона. Александра Шульгина и Андрей Чмырковский. Они встречались месяц, но вскоре расстались. Александра Шульгина занимается тренингами, всячески развивается. Андрей женился на спортсменке. Вот она. Елена Ряснова и Фрэнсис. Встречались они полгода. Но в итоге расстались. Елена Ряснова вышла замуж за бизнесмена. Фрэнсис до сих пор холостой. Третий сезон. Анна Козырь и Андрей Скорнев. Анна Козырь сразу же показала Андрею, что она ему после проекта отказывает. От Андрея была беременная Яна Станишевская, но после проекта он стал встречаться с третьей финалисткой, с Ириной Скориковой. Но тем не менее и с ней не сложилось в итоге. Андрей вернулся к своей первой любви. Он называет ее Ирена. Анна Семакова и Константин Евтушенко. Тоже расстались. Их общение более походило на дружеское. Сейчас Константин Евтушенко с Натальей Добрынской. Рожден холост. С Иванкой у него не получилось. Он даже сделал издевательское предложение Гале на конкурсе красоты. Он прошел шоу холостяк. Ты помнишь, да? В чем была суть, ты Скажи, вот в данный момент, что бы ты выбрала? Стать номер один, забрать эту чудесную корону, веселее на Украину? І Хто не чув, я просто перекажу. Що для тебе важливіше перемогти у конкурсі чи вийти за мене заміж? Що вона має відповісти? Що для неї кохання менш важливе, ніж перемога? Чи що вона має відповісти? Що їй плювати на перемогу, а ти рожденчик найголовніший? Я не знаю точно, що вона відповіла, тому що це не записано. Але зал реагував, ніби це так. А, а так? Стави галю в незручне становище. Якщо ти хочеш робити пропозицію, то роби її нормально, запитуй, вийде за мене заміж. А не ти запитуєш, що тобі важливіше. Ясно, що ведучий відреагував як нормальна людина. Він подумав, що після цього запитання буде. Що? Ти бачиш, після фрази всегда со мной. Ти мною. Кольцо всегда сам. Всі очікували, що Рожден дістане каблучку з кишені, сяде на коліно і запитає, чи вийде вона за нього заміж? Ну це логічно. Так він, придурок, став відбрехуватися. Ти навіщо таке у жінки запитуєш? Ти її принижуєш неймовірно, але більше ти себе принижуєш. Чоловіки, якщо ви хочете дещо запитати, запитуйте прямо. Ну він не Потому что все-таки, как говорится, наши девушки других совершенно за других столах выбирают, кто с кем будет замужем. Мне кажется, так мы, собственно, в этой стране и живем. А на сегодня говорит: а почему бы ты бы на ней не женился? Давай, дорогой, не женишься, позор. Почему, собственно? Спасибо большое. Я сказал, не выйди за меня замуж, пожалуйста. Я сказал, чтобы ты выбрал. Что немаловажно. Жден Анусі втік до Московії. Хороша дівчинка Ліда виявилася зовсім нехорошою. Зірка першого холостяка Яна Соломко, теж із зрадниць.